Однажды, видимо, с просонок попала мышь в пивной бочонок и начала тонуть. Спасите кто-нибудь! О, как смерть моя проста! Клянусь, была бы я счастливей погибнуть в лапах у кота. Ну что ж, с окна сказал котище, я помогу вам, но вы сразу превратитесь в пищу. Спаси, спаси, иду ко дну. 100 раз не лей мне смерть на воле. Ей, не так она страшна. И мышь от смерти в алкоголе была для смерти спасена. Но, оказавшись в страшных лапах, дрожа до самого хвоста, мышь улизнула от кота. Где ваша гордость, ваша честь? Вы обещали дать вас съесть. Что вы? Мышка пропищала. Я это спьяну обещала.